серебро, огни и блестки, целый мир из серебра. В жемчугах горят березки, черноголые вчера. Это область чьей-то грезы, это призраки и сны. Все предметы старой прозы волшебством озарены. Экипажи, пешеходы, на лазуре белый дым. Жизнь людей и жизнь природы полны новым и святым. Воплощение мечтаний, жизни с грезою игра. Этот мир очарований, этот мир из серебра.